написано, в ком нет удивления, в том нет и могущества. Ребенок очень могущественное существо, мощное. И каждый ребенок рождается гением, но общество так устроено, как писал педагог швейцарский Эдгар Вильямс, что маленький ребенок это маленькое животное, такое дикое, его надо приучить к какие-то, и вот люди с ним борются, борются. И, конечно, с этим маленьким ребенком что сделать, из него цивилизованного ну, человека, такого. но это все процесс ну, такой, я не буду его описывать, все вы знаете, все это, дети. Но вот есть какие-то люди. взрослыми, скучными и так далее. А есть такие, которые, ну, пусть хоть капелька, даже У меня, знаете, было очень счастливое детство. Оно прошло в чудесном городе Ашар. Там родилась моя сестра. Вот она. Я могу прочесть, просто не делалось. Воспоминания в Там ты увидишь знакомый пол, Бег устремленный сквозь ветер горящий. Вспомни знакомую давнюю пол, пылающий невинный И аромат ощутимый везде Первопричастный просвет сны. Там на Зимковске увидишь сад В ясной воде чернокрылый И Мазалецкий небеса Белый И ослепляющий вис в Вдоль горизонта летящие ивы, И еле слышал полный раз. Звук сирены на ветряных гривах, Там, в деревнице у мраморных лет, Зыбкой-то растворилась В мерно колышется белая пыль, Кожа над сердцем подземно бегущая. Сердце несет всех, кого ты Их силуэты в растениях поющих. И города появляются вдруг, Глянутся в первых шагов твоих робкой походкой. Ты забываешь падение и боль от удивления огромного пространства и незнакомый широкий С ними так хочется, вник увлечен, Мощным движением руками, устами, Трепетных хвасточек сеется свет, Неугасимо и непрестанно, Неизъяснимой смеешься красе, Крипками ласточек с плеч ты покидаешь знакомый дом, в зыбкой дали растворилась дорога, и раскрывается бархатный дом. О, которая, увы, прошла ну, в городе Винницы, маленьком по в городе Винницы, но это был фантастический город. Там я встретил вот людей с отечи, ну, моих одногодков, фантастически талантливых, одаренных людей. Дима Аптеев, многие ну, поклонные, Саша Кручкин, но мы не знаем их, Владимир и у присутствующего здесь Александра Евгеньевна Магиничанина. Но особо, конечно, в моей этапинецкой жизни подменял, конечно, человек, которого я считаю учителем, это Виталий Алексеевич композитор, человек, понимаете, композитор его произведения, название его произведений, москвичи называли когда-то в цитированные Это живая история украинской музыки. Я очень рад, что он присутствует здесь. Он нас всех ознакомил с современной музыкой. Вот. И он вообще, ну, например, он меня заразил Александром Блоком. Так, собственно, и заражать не надо было, но он, как-то я помню, акцентировал свое внимание. Ему какой-то вклад в мое формирование например, был необыкновенный, необыкновенно сильный и богатый. Ну тут такой небольшой стихотворение. Винница, и вообще на у меня мало стихов. Да и как у меня мало таких, что, знаете, называлось что-то Киев, там или улица вот, Пушкина, там, такой-то, там, таких стихов у меня вообще нет. Я что-то не люблю эти все названия. Да вот было ну, пейзажи, пейзажи, то сколько было, Киевский, А тогда -да, я помню, мы, то, то что сейчас я прочитаю, там, в прочитал, небольшом там, это было Ночь такая у нас была. Но мы действительно жили в одно время. Это было вот теперь. А утром мы проснулись, когда сняли Хрущева и ну, потребили его по и наступила эпоха Брежнева, эпоха, которая сожрала 17 лет моей жизни. Дышали кого трудно и тушь. Писать не тушь. Писать-то писалось, но помнишь,